Да. Вот, ребят, вот такие вот окуни ловятся на зимнюю удочку. Вот только что вытащил. Но возможности не было. Вот мормышка. Ну-ка, сними мормышку. Вот она, мормышечка. Ну, окунь, наверное, килограмма 1,5. Вот это зимняя удочка. Леска 0,14. Ну, вытаскивал минут 10. Вот такие вот здесь демоны ловятся. То есть, если на руку положить... Ну, что вот говорить, вот сравнить газовый баллончик и окунек. Ну все, не прощаемся. С Новым годом. Так.